По друзі, все українське, не побоюсь цього слова, заклад вірменія. Обстановку бачите, мурашки по кожі. Ось біля нас стоїть хазяйка. Ми хочемо Нам також подати. поставити на згадку їй. Шеврон мого побратима. На жаль, великий він загинув. На превеликий жаль. Але ну, просто, знаєте, атмосфера надихає. Я всім рекомендую цей заклад. Просто ну, вірмени, ну просто молодці. Ну, кажу, Мурашки по кожі бігають. Дякую, дякую всім керівники керівництву цього закладу. Просто прекрасно. Смачна їжа. Я молодці. Валанть покажіть. І ці сюди. Щас покажемо. Я хочу, покажите, да, покажем. покажите, там, видео, я хочу я вам. Я хочу висоти. вам насамперед. Як вас звати? Сільва. Сільва? Ага. яке гарне ім'я. <свят> <свят> Це мого побратима. Він загинув. На жаль. Але я хочу вам його передати. Як пам'ять свою, я, я, я не ага. бачив. Я ніде не бачив стільки. Це просто ви просто мега молодці. Я вам величезне дякую всіх збройних сил. Дякую. Молодці, дякую вам ага. і вам, і вам дякую. Я хотів да. і... не були і... в такій да. формі. Але... Їм в першу очередь сказати дякую, що вони нам захищають. а мы ответаем, что мы им кормим. Мы спа, дякую за волонтером нашим девочкам, что по сменам приходит и работает. Вот сегодня ее смена. Сегодня Я должны понимала. прийти 100 человек военным. А, придут еще у меня вот девочки, смотрите, вот вот эти все компании, вот именно вот эти люди, вот этих, вот вот этого все работает. Вот сегодня должны прийти Люба и Света, вот это там Алла, Алена, там Света, все, они молодцы, они по сменам, у нас дев... О, Оля, Валерия, у нас 8 девочки остались, они молодцы по, по сменам с утра до да, восьми, до да. 3, после трех, до да, 9 часов вечером, да, да. Они по сменам работают. 8 девочек, но ну, они так исправляют. Дозвольте, я вас обниму. Боже, дякую вам, было честно. Боже, вам... вы, все молодцы. Дякую И вам спасибо, и вам дякую. Вы, если не вы, мы бы не были, да? Я и вам я дякую. Так и я огромная наши волонтерками. Вот, девочки, вот. Все все девочки наши такие хорошие. Они приходили. А вот эти волонтеры, которые принесут много-много чего. Сейчас там мало работает, там почти не там не работает. Вот здесь работает. Вот эти девочки работают. Вот. Вот, вот этих Алла, Алена, Люба, Света. Она тоже работала, сейчас не работает. Вот эти четыре девочки. Наташа, Оля, ее фотки нету. Оля и Валера, муж и жена. Вот. все молодцы. Я еще хочу благодарить вот этого человека, который их не пригадал эти Воронова, Они смотрите, сколько нам еду привезут. Каждый раз, когда звонит, вот это для военных. Вот эти вар... вареники, видите, посмотрите, они кашу, вареники. Вот Наташа сегодня а... ее смена борщ. А девочки каждый смену, девочки каждый свою борщ варит вот такие 50 литров Она, если варила, ушла, закончилась, приходит Алла или Алена, или Света, или Люба, или Оля, они варят, посмотрят, что нету, они сами варят. Каждый свою смену, молодцы. Еще я хочу вас поблагодарить Смолинский батальон пирожечный. Они пирожки, смотрите, какие красивые еще. Эти готовят они. Они каждый, почти каждый день, смотрите, Пампушки для висковых, пирожки для висковой, вот рогалики, они, ох, молодцы, они такие вкусные, можете попробовать и посмотреть. Очень вкусно, не пожалеете, очень. Идите, возьмите, очень да, вкусно, да, очень прямо. Да, Спасибо да, им, девочкам, молодцы, давай они попробуем. каждый день, они готовят. Вот, по эти, берите, попробуйте, я с собой тоже дам. Молодцы. Вот этот человек с моим командом Воронова тоже. Mm. Вот видите, он только принес еду. Вот, вот этот человек. Свежанки вараники можете поувидеть. Или с собой да. Собираться. Вот, спасибо. Я хочу благодарить всем волонтерам, всем, кто нам помогает. Бог дай богим Бог, им всем здоровья. Чтобы они были живы, здоровы и быстрыми победами. Вы показываете в Украине справжний, М -м, смачно. Справжній приклад волонтерства. Знаєте, дуже багато псевдоволонтерів на превеликий жаль. Ми з цим зіштовхуємося кожного дня. А ви яскравий приклад всеукраїнського українського об'єднання такого ваших волонтерів. и вы показываете результат. Я вам щиро вдячна. Мы просто, и мы знаете, открыли больно. начало, думаю, неделю-два, да, да, и да, так да, и до конца, ну, уже мы не можем остановить, потому что все знают, все звонят. Вы вот занимаете сегодня право запиняться? Не имеем права, да, правильно mm. вы говорите. Вот сегодня 100 человек звонили и сказали, мы вчера мужу, сегодня мы, при... мы будем два часа дня, как мы можем сказать, скажите, не работаем, устали, да? Нет, если мы устали, а висковый как устали? для дякую. них, они а для нас. Слава Украине. Слава Украине. Да. Дякую. Все. Смачно. Идите этого. Давайте я вам вареники на дорогу, да. на дорогу. Слушайте, нас тут закормлять, а потом мы звезды поедем, уже набрав все вагу. Понимаете, когда никого уже в смену нету, не хватает, а он сам всем кормит. Молодец, он всегда помогает. Дякую. Не было один день, дякую. чтобы сказали, давай иди, он бежит прямо, бежит. А что, не можешь ехать туда, чтобы не мучиться? Боже, не набирайте, вы что нам... Да, Господи, вы что, сколько нам можно? Ну, по одном... Боже, дякую вам, величезно, дякую. Все, спасибо вам всем. Удачи вам, я... вам. Фильм сделаем, ви... э... я вам желаю. Он будет на YouTube каналах, на TikTok. <таспрофилин>